определенные изменения произошли вот в начале года с изменением правоохранительных структур. Началась довольно активная работа правоохранительных органов, прежде всего в вопросах борьбы с коррупцией, с коррупцией как прошлого периода, так и настоящего периода. Вопросы наши, к сожалению, традиционные, это государственные средства, коммунальные средства. Ну и, соответственно, Днепропетровская область не является, к счастью, исключением. Правоохранительные органы Днепропетровской области сегодня очень слаженно работают в этом направлении. В ближайшем уже у нас есть первые результаты, о них мы сегодня поговорим. Эта работа сейчас возымела второе, так сказать, дыхание, потому что первый раз у нас довольно активные процессы проходили вот в конце весны, начало лета прошлого, прошлого года. Тогда мы с вами встречались на брифингах, показывали, как непосредством живут чиновники, городские чиновники, областные чиновники. Но в силу определенных общественных процессов в стране на какой-то период эта работа притормозилась. Сейчас пошла новая эффективная волна, волна упреждение, прежде всего. Хищение, в частности, и наша информационная сегодня встреча направлена на то, чтобы очередной раз попросить, порекомендовать, предупредить действующих, в том числе чиновников, очень четко определиться. Они сегодня в духе времени живут или они живут по-старому, старыми порядками, воровскими. Потому что в ближайшем будущем уже началась эта кампания, она сегодня идет по выявлению активному расхитителей народных денег, коммунальной и государственной собственности. Ну, собственно говоря, я хотел бы предоставить слово заместителю прокурора Невобетровской области Андрею Васильевичу Бачище. Это новый э, работник в областной прокуратуре. Я думаю, что вы уже, может, на брифингах в прокуратуре познакомились, но... Еще раз представим. Андрей Васильевич. Спасибо. Ну, хотелось бы сказать, что руководством прокуратуры области э, определяется особое внимание против коррупции и выявления криминальных правопорушений на приоритетных напрямках. Прежде всего, э, 28 числа было проведено спильное заседание двух коллегий э, прокуратуры области и коллегии ВВД области, на которые также были приглашены руководства СБУ, налоговой, где были вызначены основные приоритетные направления работы всех правоохранителей в области. Как я сказал, одним из основных является это выявление криминальных правопорушений на приоритетных направлениях. Прежде всего, это протедия, раскрадание державных коштей, бюджетных коштей, коммунальных коштей. Уже зараз прокуратура Дніпропетровської області розпочато та здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Дніпропетровської міської ради за ознаками злочину, передбаченого частиною 2-364 Кримінального кодексу України. Попередньо з'ясовано, що службові особи Дніпропетровської міської ради, а також комунальне жилище експлуатаційне підприємство «Лівобережжя» Дніпропетровської міської ради. Арбітражні керуючі, зловживаючи своїм службовим становищем, діючи умисно з метою одержання неправомірної вигоди у період 2012-13 років, всупереч інтересам територіальної громади міста Дніпропетровська, допустили відчудження за заниженою вартістю біля 200 об'єктів комунального майна території, територіальної громади міста Дніпропетровська. Розпочаток кримінальне провадження за даним фактом і проводяться э, серйозні слідчі дії. Оскільки за заниженою вартістю було продано біля 200 об'єктів комунального майна територіальної громади міста, орієнтовна вартість зараз встановлюється. Ну, це будуть значні кошти. Також у нас розпочато кримінальне провадження, викри... викрита злочинну схему розкрадання бюджетних коштів, внаслідок чого державі завдано збитків на суму понад 74 мільйона гривень. Ну, більш на цьому зупиниться, я думаю, наш колега Сергій Володимирович розповість за цю схему. Також тут вже затримано керівника одного з підприємств, які розкладали, е, викрили державних коштів на суму понад 74 мільйона гривень. Ну, думаю, більш детально було б цікаво зі схемами розповість. Я начальник налоговой милиции Днепропетровской области. Хотел бы рассказать вам о том, что 27 февраля мы провели на территории области ряд обысков. Довольно широкомасштабная операция была проведена. Больше 150 человек работников налоговой милиции было задействовано по пресечению, документированию фактов хищения сразу трех, по трем направлениям. Это Днепропетровский водоканал, это Днепропетровский электротранспорт и это водоканал Кривого Рога. На чем я хотел бы остановиться. Перед вами на столе лежит самое интересное из этих схем о том, что говорил зам Андрей Васильевич. Государственное предприятие Кривбас Промводопостачание закупило и использовало интеллектуальную собственность, так называемая корыстная модель, которая должна была экономить расходы электричества. Вот, не знаю, какую сейчас в ходе следствия мы определим, сколько же сэкономила эта корыстная модель электричества для Криворожского водоканала, но за ее использование были перечислены роялти в размере 74 миллионов гривен. На предприятие, которое в центре схемы находится, это Днепромаш с богачами. Дальше вы видите правая сторона этой схемы. Все деньги практически были сразу выведены на фиктивные предприятия и обналичены, либо внесены в уставной фонд своих карманных предприятий. На сегодняшний день в ходе обысков мы изъяли подтверждающую документацию, допросили должностных лиц, энергетиков, мастеров, рабочих Криворожского водоканала, естественно, об использовании такой интеллектуальной собственности, об каком-то экономическом эффекте в виде сбережения электроэнергии никто из них не слышал то бишь те деньги, которые наши пенсионеры, мы с вами все несем, оплачиваем коммунальные услуги за использование воды, вы видите, в каких суммах они могут выводиться и расхищаться. Интересным моментом, и я думаю, наша пресс-служба предоставит видео, которое снималось в ходе обысков, интересная составляющая здесь есть то, что создателем, организатором схемы является господин Каминский, 83 -го года рождения депутат нынешний действующий городского совета Днепропетровска шестого созыва, который на сегодняшний день, кроме этого, является еще и директором Днепропетровского электротранспорта. И по данному, по факту хищения с предприятия государственного Днепропетровский электротранспорт, нами также возбуждено уголовное дело по факту хищения, то есть это еще один эпизод. А на тот момент, когда расхищались эти деньги, он был директором вот этого предприятия Днепромашбогачи. Он организовал эту схему. Часть денег была выведена при нем. Он подписывал эти несуществующие договора и первоначально часть денег была выведена при нем. Вот так он начал свою карьеру, скажем так, за государственными деньгами. Те обыска, которые мы в пятницу проводили, есть у нас по адресу Набережная Заводская большой участок земли которая это была парковая зона, и на которой находилась водонапорная башня, которая принадлежала, ну и принадлежит, является коммунальной собственностью. На сегодняшний день это уже собственность господина Каминского. Там создан загородный клуб для отдыха нашей элиты города Днепропетровска. Вот. И в ходе обысков мы все увидели павлинов, диких кабанов, яхты, причалы, снегоходы. И это все так отдыхают наши руководители коммунальных и государственных предприятий. Джакузи, ну, отдыхательный клуб такой для элиты города Днепропетровска. На сегодняшний день готовится заочное предъявление господину Каминскому в связи с тем, что в ходе обысков он скрылся от органов следствия, но я думаю, мы найдем его. Сейчас совместно с прокуратурой и судом решается вопрос о предъявлении ему обвинения, так как он является депутатом горсовета, то обвинение может подписать только прокурор области. И мы обратимся в суд за избрать ему меру пресечения. Директор, которая была после него, госпожа Акименко, тоже 86 -го года рождения, которая э, при ней больше 40 миллионов было перечислено. Вот. Э, она на сегодняшний день была задержана следствием налоговой милиции и в воскресенье э, районный суд избрал ей меру пресечения, содержание под стражей или внесение залога в сумме 74 миллионов гривен, то есть это сумма ущерба нанесенного государства. Я думаю, эта сумма, наверное, историческая в масштабах Украины. Вы видели, какие залоги нашим более крупным руководителям избирают суды города Киева. Вот. На сегодняшний день, я думаю, это исторический, исторический залог. Вот. По поводу э, Днепропетровского водоканала, что хотелось бы сказать, тоже э, очень простая банальная схема. Есть у нас предприятие-производитель жидкого хлора «Днепроазот», которое является монополистом, наверное, на всю Украину. По крайней мере, жидкий хлор, который там производится, используют все водоканалы Украины для обеззараживания воды. Предприятие «Днепроазот» находится на территории Днепропетровской области, но почему-то в ходе движения цистерн с жидким азотом, с «Днепроазотом» на Днепропетровский водоканал цена возрастала в три раза за счет того, что использовалась между двумя предприятиями, использовалась прокладка, которая якобы оказывала экспедиционные услуги. Сейчас мы устанавливаем, какие экспедиционные услуги это коммерческое предприятие могло оказывать в ходе движения железнодорожного состава с жидким азотом. Соответственно, это опять наши же деньги плательщиков, обычных граждан города Днепропетровска. И только используя эту схему, было за два года закуплено хлора, которая в итоге сумма отпускная с Днепра Азота составила 17 миллионов, а сумма, на которую осуществил покупку этого жидкого азота Днепропетровский водоканал составила 27 миллионов. Соответственно, 10 миллионов наценки только на этом жидком хлоре, которые точно так же были выведены с этого предприятия прокладки на фиктивные фирмы и обналичены. На сегодняшний день директор Днепропетровского водоканала также скрывается от органов следствия и проводятся активные мероприятия по его поиску. Вот, соответственно, как я уже сказал, документируются факты и хищения с предприятия Днепропетровский электротранспорт, там, где сейчас действующим директором является этот же господин Каминский, который организовал схему хищения с Криворожского водоканала. Я немножко добавлю, вот там у вас на схеме, которая предоставлена, есть фотография такого несчастного трамвайчика, такого как символ Любитровского городского электротранспорта. И любого человека, которого не спросишь, каждый скажет, ну да, это же такое несчастное предприятие, тарифов не хватает, люди не платят, плохие платежи идут. А вот то видео, которое вы видели, мы потом покажем, попросим, чтобы еще отдельно его еще раз показали, это как раз собственность, которая официально принадлежит директору коммунальное предприятие, городской электротранспорт. То есть вот если мы сопоставим в виду этого трамвайчика с павлинами, кабанами и скутерами, как вы видели там хорошая яхт зона, хорошие корты, теннисные, все это для, так сказать, лакшери уровня развлечений приобретено, по видимому, сейчас будет устанавливать следствие на какие деньги, но мы видим, что часть денег уже здесь общая сумма ущерба по только по этим трем производством, она превышает сегодня 100 миллионов гривен, в том числе из этих 100 миллионов гривен процентов 70-80 это то, что припало на курс доллара, который был 8, можете ну, представить себе масштабы, да? это если перевести в доллары, это свыше 10 миллионов долларов. Ну и, соответственно, вот мы видим отражение этих денег. Как уже говорил Сергей Владимирович, пока что по состоянию на сегодня у нас пропали и руководитель городского водоканала Днепропетровска, и руководитель городского электротранспорта. Сейчас устанавливается их местонахождение. Собственность пока свободна. Пикантный момент можем добавить. Лакшери-клуб закрытого типа также в ходе обыска там был взята перечень VIP-автомобилей, которым туда разрешен допуск. Сейчас мы устанавливаем, а кто этот, члены этого закрытого клуба. Я думаю, что мы там тоже увидим много известных внепетровских лиц. Чуть позже мы обнародуем эту информацию не в режиме брифинга, а в режиме интернет-сообщения. И в общественность люди могут, так сказать понять, кто пользуется теми благами, которые были. А до сегодняшнего дня числится это как водокачка, то, что вы видели с павлинами и с кабанами. Вот. Но там на самом деле элитный клуб с яхтами, с бомбардирами и так далее. Ну, большая проблема была попасть туда, потому что раньше э, Днепропетровчане говорят, что это была просто парковая зона, куда э, так коса песчаная, куда был открыт проход всем обычным гражданам. На сегодняшний день наши, э, скажем так, служители, государственные служащие перекрыли шлагбаумами, вот усиленная охрана, поэтому пришлось, конечно, штурмовать для того, чтобы зайти туда и увидеть всю эту красоту. Но Google нам показывает из космоса туда видно футбольное поле и все остальное, то, что раньше было просто просто водокачка. но форма водокачки сохранена, все все для народа. Это и все, что осталось от водокачки, собственно говоря.